Что для вас средний класс в Украине? Средний класс ⁇ это активная жизненная позиция, невзирая ни на какие обстоятельства, которые тебя окружают. Не очень-то нуждается во всей этой бюрократии, которая есть. Понятное дело, что он с ней борется, но он умудряется находить такие решения. Чтобы обойти их идиотские решения. Потому что сейчас повышение налогов в военное время, это прежде всего бьет по среднему классу, который зарабатывает. Дети более-менее двигаемся, да? потому что это Одесса. А в других городах, либо в маленьких городах Украины, сейчас вообще жопа большая. До, до кого вы относите себя? До тех, кто мают деньги, или не имеют? До тех, которые работают и зарабатывают деньги. Я человек, который занимался бизнесом, малый бизнес, микробизнес. Мы его закрывали, потому что он был промышленный бизнес, да? все, все, с промтоварами. А потом понятно, что ты как-то... Плавал, выживал. Я понимаю, что война, я понимаю, что у нас куча проблем, но люди, которые занимаются малым бизнесом, да, микробизнесом, их просто уничтожают. Все остальные нормально себя как чувствуют, так и чувствуют.